Смотрите, по поводу модернизации ГТС. По заявлению того же Укртрансгаза, на сегодняшний день ГТС в том виде, в котором она есть у нас, да, со всеми компрессорными станциями и линейными газопроводами, 30% у нас излишних уже. Угу. Есть, с учетом тех объемов транзита, которые есть, и в случае падения, естественно, эта цифра будет расти. Транзит ниже 60 миллиардов кубометров, то есть мы падаем как бы уже в отрицательную рентабельность. То есть ГТС начинает генерировать не прибыль, а убытки. А плюс давайте добавим, добавим сюда, если мы ее не режем на металлолом кардинально, да, как в свое время Николай Анчазаров предлагал, то мы ее консервируем. Если мы ее консервируем, это те же деньги, сопоставимые с модернизацией, по большому mm -hmm. счету. И самое главное, о чем э, постоянно молчит Нафтогаз, хотя с точки зрения опять же той же стратегии развития такой кейс должен был бы быть, да, план действий. Это вопрос газоснабжения регионов в том случае, если какое-то из направлений будет выпадать, собственно говоря, из транзита. Да, ну давайте представим, через три года тоже юго-западное направление выпало. Мы как снабжать будем, собственно, наших потребителей? Конечно. У нас mm -hmm. вся газораспределительная система, то есть газопроводы среднего и низкого давления, которые непосредственно потребителям доставляют газ уже украинским, они, она вся завязана на магистрали. И вот тут вот начинается нету кейса нету решения этого вопроса вот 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 куда нужно смотреть и какие действия необходимы Я согласен и я бы не останавливал модернизацию еще еще с одной точки зрения не забывайте что Украина самая большая страна в Европе по хранению газа то есть вот Первый прецедент, который произошел буквально две недели назад, а именно либерализация рынка хранения газа и возможность захода европейских компаний на украинскую территорию для того, чтобы хранить свой газ в Украине. Вот куда бы мы еще посмотрели? Секунду, я закончу по поводу мысли насчет европейского оператора и насчет заявления. Вот как только Украина сделает заявление относительно приостановки транзита, здесь будут не послы, а войска НАТО. Если вы, читали, если вы читали устав НАТО, у них там есть защита а, энергопотоков, маршрутов, там, Хорошая где проходит... Хорошая тема для нашего РНБО. Эн... Кто-то говорил о членстве НАТО, я не Энерг... так... Энерг... Там, Энергоносители да. НАТО... Я а... где-то слышал касательно... об этом, но в... ошибся. С... Да. войска НАТО, НАТО здесь будут не для того, чтобы нас поддержать, вот уж поверьте мне, а для того, чтобы сохранить транзит. Прекрасно.